Как распознать подлого человека? Наша жизнь, как утверждают многие, театр, и все мы в ней актеры. С этим утверждением я бы не согласился, потому что если мы все и актеры, то рано или поздно игра заканчивается, и за кулисами начинается реальность. Что я имею в виду? А то, что играть роль, конечно, можно какое-то время, но потом, со временем, все прояснится и станет на свои места. Да, можно включить обаяние, говорить правильные и красивые слова, сыпать комплиментами, но, как говорится, шило в мешке не утаить. Поэтому бывает так, что не сразу понятно, что перед тобой подлец. Мы же всегда хотим верить в хорошее начало человека. Хочется доверять, при необходимости помочь и поддержать. Но, увы, бывает, что наступает разочарование и разрыв отношений. Потому что тот, с которым ты был откровенен и считал даже другом, вдруг подвел и в самый трудный момент просто бросил. Более того, может быть, даже подставил, предал намеренно. Знакомая ситуация? Известно, что благородный человек всегда идет на диалог, но подлый только на оскорбление. Увы, на этот факт указывает сама жизнь, ситуации, происходящие с нами или вокруг нас. А чтобы в жизни больше не случалось подобных ситуаций, я расскажу тебе о том, как распознать признаки подлого человека на самых ранних этапах знакомства или дружбы. Постарайся запомнить эти признаки и не игнорировать их. Ну что, поехали. У подлых людей особенно развита склонность к махинациям и манипуляциям. Подлые люди зачастую очень хорошо ориентируются в махинациях и манипулятивных приемах. Они часто используют эти приемы в жизни, в своей деятельности. У таких людей ярко выраженная склонность к махинациям, каким-то темным и мутным делишкам. Будьте осторожны с такими людьми в общении. У таких людей почти всегда неуважительное отношение ко времени других людей. Назначая встречу с тобой, будет опаздывать без каких-либо на то уважительных причин. Всегда уверен в том, что такую персону, как он, можно и подождать. Его не беспокоит и то, что ты, например, отдыхая после работы или в выходной день, хочешь провести время с семьей, остаться со своим хобби или просто поваляться в гамаке в собственном саду. Без каких-либо угрызений совести он может просто доставать своими звонками с несрочными и пустяшными вопросами, потому что именно сейчас ему это надо. Эти вопросы очень для него важны. Это однозначно указывает на то, что такому человеку интересы других совершенно не важны. Он их просто игнорирует. Подлые люди с удовольствием обсуждают других за спиной. И как человек с гнильцой на душе много сплетничает про других. Он способен клеветать на другого человека за его спиной, оговаривать его, распространять беспочвенные слухи. И если с тобой такой человек рядом, можешь быть уверен, скоро и ты станешь объектом обсуждений и сплетен. Такие люди постоянно лгут. Увы, даже на крупной лжи не всегда можно поймать человека, а уж на мелкой уличить во лжи сложнее тем более. Но есть такие, которые, как говорят, врут даже когда молятся. Но подлые люди часто привирают между делом, и это у них идет легко и естественно. Врут, как дышат. Надо сказать, что он постоянно совершенствуется в этом деле. Это стиль его жизни, образ, черта характера. Подлым людям совершенно незнакомо чувство вины. Такой человек
практически никогда не извиняется. И по многим его поступкам и рассуждениям понятно, что такой человек просто не чувствует себя виноватым. Он всегда и во всем прав. Кстати, еще один из признаков подлого человека – это то, что постоянно заставляет вас чувствовать вину. Даже если ты ни в чем и не виноват, у них всегда найдется повод вас пристыдить, поставить в неловкое положение. Уверен, что многие сталкивались с подобным типом людей. А еще они, по сути, токсичны, неприятны в общении. Люди с подлыми намерениями всегда и охотно принимают помощь, но сами в помощи отказывают любыми путями. Они никогда недоступны. У них просто нет времени на вас. Такой человек привык использовать других, нагружать их своими проблемами. Но когда его о чем-то попросят, он всегда очень занят, не может и решает исключительно свои проблемы, себе же в выгоду. За подлыми людишками всегда тянется шлейф мутных историй и событий. И во всех этих историях у него виноваты все, кроме его самого. Какие-то сомнительные делишки, обвинения других людей – это яркая черта подлого человека. Подлый человек считает, что его мнение всегда и единственно правильное. Он даже предположить не может, что может ошибаться в своих суждениях и оценках. Он всегда прав. Он всегда прав. Такой человек не станет слушать даже того, кто лучше разбирается в ситуации. А еще ему чужды муки совести и справедливости. О таких говорят, что он и мать родную за 3 копейки продаст. Ну, конечно, мы все встречали таких людей, существ в оболочке людской. У таких людишек нет никаких моральных ценностей, нет настоящих друзей и единомышленников. Подлый человек практически всегда избегает ответственности. Ни при каких обстоятельствах он не готов, не хочет брать на себя ответственность, всегда ускользает и избегает ее. Чувство ответственности он с легкостью перекладывает на других, на кого угодно, лишь бы самому не оказаться в поле ответственности. Люди с подлыми чертами характера обо всех и всегда отзываются плохо. Хотя они, как правило, льстецы и лицемеры, но тем не менее постоянно всех критикуют. Особенно они любят делать это за глаза, за спиной. Они заранее о каждом человеке думают самое плохое. Но это и понятно. Сами понимаете, как правило, человек судит по себе. Каков он есть, таковым и мир он видит вокруг себя. И еще один признак подлого человека – это эмоциональная неуравновешенность. С таким человеком находишься будто на эмоциональных весах. В некоторых моментах вам с ним может быть легко и хорошо, а в некоторых он достает камень из-за пазухи, и общение становится тяжелее, невыносимым. У него бывают эмоциональные всплески, и он может даже дарить тебе подарки или цветы. Но позже он может тебя оскорблять, унижать и даже обвинять. Мой вам совет: присматривайтесь к тем, кто с вами рядом, кто делает твое существование просто невыносимым, осыпая пеленой негатива ваши отношения. Будьте внимательны к своему окружению. И если в вашем кругу есть такой подлый человек, от такого общения определенно стоит отказаться. Друзья, а на какие признаки обращаете внимание вы? Пишите в комментариях под видео. Жду. Спасибо и до скорого.